Сердце человека, как дверь закрытая порой, но Бог стоит и ждет. Он не уходит, он стучит с любовью. Стою у двери и стучу. Не гоните Бога от порога, говоря решительное «нет». Он за грешных вас страдал так много. Он есть путь, истина и свет. Он пришел не осудить вас строго, не оставить в холоде ночном. Он протягивает свою руку, чтоб наполнить сердце своим теплом. Слушайте, уже стучит он столько, не уходит, долго терпит, ждет. Не молчите, не молчите только, пригласите Бога, Он войдет, и тогда изменится все в жизни. Небо станет ближе и родней, и к святой сияющей отчизне поведет вас царь царей, поведет вас царь царей. Нет проблемы, слез не обойдете, путь земной не будет без потерь. Но тогда вы сердцем узнаете, рядом с вами ваш Спаситель, Царь царей. Не напрасно дни свои живете, не напрасны ваши боли труд. Если в сердце Господа храните, небеса вас к вечности зовут. Небеса вас к вечности зовут. Но опять Бог видит ваши спины. Вы уходите, закрыв сердца. Неужели смерть его пустыня? Неужели напрасно та Голгофа? Остановитесь, услышьте Бога. Он зовет вас снова и опять. Без Христа душа бедна и нага, но в нем есть любовь и благодать. Не гоните Бога от порога, поспешите сердце дверь открыть. Хочет дать вам счастье очень много, чтоб могли вы с Богом вечно жить. Откройте сердце перед Богом, пусть войдет небесный свет любви. Он ведет вас жизненной дорогой к вечной радости среди небесной тишины. К вечной радости среди небесной тишины.
все еще стучит. Он ждет тебя, Не потому что должен. а потому что любит. Открой сердце, и ты услышишь. Я рядом, я твой Бог. Я твой Бог.